Когда-нибудь, прелестное создание, я стану для тебя воспоминанием. Там, в памяти твоей голубоокой, затерянным так далеко-далеко. Забудешь ты мой профиль грибоносый, лоб в апофеозе папиросы, и вечный смех мой, коим всех морочу, и сотню на моей руке рабочей серебряных перстней, чердак каюту, моих бумаг божественную смуту, как в страшный год, возвышенный бедою. Ты маленькая была, я молодой.